Всех приветствую. Продолжаем знакомиться с мифами древней Японии. Дзиго Кудаю. В японской мифологии богиня смерти, владычица загробного мира. Страх древнего человека перед могущественными силами природы воплощался в мифологических образах исполинских чудовищ. Змеи, драконы и демоны являли собой облик, глубоко чуждый всему человеческому. Чешуя, когти, крылья, огромная пасть, страшная сила, необычные свойства, огромный размер. Созданные богатым воображением древних, они сочетали части тела знакомых животных, например, голову льва или хвост змеи. Составленная из разнородных частей тела, лишь подчеркивала чудовищность этих отвратительных существ. Многие из них считались обитателями морских пучин, олицетворяя враждебную мощь водной стихии. Дошедшие до наших дней мифы полны драматических историй о богах и героях, сражавшихся с драконами, гигантскими змеями и злобными демонами, и одержавшими победу в, казалось бы, неравной схватке. Уничтожив чудовище, герой восстанавливал на земле мир и порядок, освобождал воды или охраняемые сокровища и похищенных людей. Демоны, низшие божества или духи, насылали беды и направляли людей на ложный путь. Ну вот так вкратце о Дзиго Кудаю, японской мифологии богиня смерти, владычица загробного мира. Пока-пока, до свидания.